Красивый это посвящается венчанию. Пришли все родственники Стрижа, и в соцветиях моральник фиолетовый пожар. Синий дары, синий дары, Юность ночи зрела с дня, За вершинами зеркалями серебристый свет без дна. Сладколобой дурно В лунных ласках, В лунных ласках нет печали, мне подсел. Дело в том, что я много лет в школе там проходила на учеников кричать, Я меня полностью это забыл. Потом я прочту, вот еще одна маленькая стихотворение, я не могу что еще. Такое стихотворение, которое мне сегодня выложили на поездке. тяни, тяни, не прерывай луча. Толпа в миллион завитков запутывает нить. Десятки, сотни раз рвется, кончается жизнь. Десятки, сотни раз снова и снова ночей. Тонкий лапами. от нашего творческого литературного объединения «Киев коэтажный. Я не одна, нас с вами руководитель объединения поэт, а, а, издатель Олег Федоров. А, и, в вот, общем-то, благодаря Олегу, Другим, я спустя много лет опять пошла в жизнь. Мы работали в музыкальной редакции, я был главным редактором, а я только после консерватории пришла. И, честно говоря, было очень сложно, очень трудно, потому что музыкантов там не было, музыкантов не понимали. И, как сказал Игорь Щербаков, я ему с ним поделилась, говорить можно было только с Узбеки, и вот только сейчас я поняла, почему. Потому что мы поэты, а поэты, они, это страшная сила. А потом я хочу, посвящая поэту, поэтам, мы присутствующим и отсутствующим. Такой небольшой гимн, который я написала. Читайте стихи, поэты, мечтайте со мной, дружите и радостью наполняйте стихи свои и поэмы. Я так вас люблю за это. И наши канаты нити свяжите и выходите на сцену, друзья, на сцену пусть вас услышат люди, и песни взлетят красиво. Поэзия есть и будет, и в этом-то наша сила. Мы ангелы, нас послали взорвать это царство лжи. Божественными словами поэты изменят жизнь. Кожна, кожна зустріч з Ігорем вона дарує якусь Я, ну, Ми ж бачимось в різних ситуаціях, і з різного приводу, і якісь святкування, і творчі. Але завжди він скаже якусь таку думку, якісь два-три слова, нехай про проміжні інших, які говорять, які, про які можна думати, які можна осмислювати. Якісь фрази стають просто е, дефініціями. Наприклад, у нього є чудова, як на мене, дефініція поезії. Він каже, дуже просто, і. це коли слова хочуть улетіти на небо. І в такому, і сьогодні, безумовно, він подарував нам якісь відчуття. Це, це прем'єра цього твору про сепаратиста, це шедевр, однозначно.

Макфрут, я тоже Макфрут, российский раз. В общем-то, нам досталось немножко так в свое время.